всем привет! С вами Дэн и Дэн Дэвис. Сегодня вместо Алло. того, чтобы мы снимать петарды, мы покажем вам эпическую битву. Четыре Исушителя против двух Эрных Как вы видите, Исушители страдают. Они бьют Эндера как могут. И говорит, мама, откуда у меня эта тупая земля? Сдохни, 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 Вот так, Лопата землей. Я сейчас, я сейчас сделаю тоже надо. Сейчас я тоже буду атаковать. Так. Сейчас не то. Потеряла. Лопата. Закусывайте семками Вот так вот. Яйцо в бою. Там курицы. Вот смотрите. На, на, на. очень яйца. Кого-то убили? Что никого не убили? Ой, ну, слушай, слушай. Ой, на дракона мало жизни. У сосителя тоже. Если еще нужно лучше взять снежка. Снежок. Снежок и зайдем в пузырек опыта. Для прикола. Я знаете, что сделаю? Давайте возьмем зелень невидимости. Как хочется. Видите, мы уже поднялись высоко. Никто из них стоит не видимо? Никто не встает. Я уже сам невидимый. Смотрите. Чек, чек Я невидимый, я невидимый. Эм, снежок летает. А. Это я невидимости. Смотрите, я пускаю На-на-на-на. Летает что-то Яйцо в атаку. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Кажется, исушители это... да, и сушители проигрывают. и, совсем это все мы докажем, что два эндодракона сильнее. 4 а 4 я буду пока что ты ехал с сушителями? А что ты ел? Надо пока сушителями шикарно. А кем он должен законить зелень невидимости? он не видит меня. А знаете, что я делаю? Все, все, слушатели умерли. Где все сушители? Вон мы все Смотрите. Итак, это доказано. Эндо драконы сильнее и сушителей. И сейчас вы умрете. Это доказано Дэном и Дэн Дэвисом. Сейчас эти два вернут. Овечка. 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 Ты такая... Ну, нужно убить. Так, я там не ну, мешает мне. Где наш, у которого мало жизни? Где? Вот. Еще один блок. уже обоих мало жизни. Да капец. Их мало уже жизнь. Мы уже вот так высоко прилетели. Снижаемся. видел, у которого мало жизни. Ты телепортироваться начинает. Здесь надо ниже опуститься. О, есть. Первый сдох. Сейчас появится компаун. Салютик из опыта. через победы на первом эндер дракона. Скажу второй. Я так можно целую альму напускать и вечность бомбить. О, блин, откуда он так высоко? Теперь появился, как вы видите, портал. Если мы туда телепортируемся, мы пойдем в эндермию. И как вы видите, тут яйцо, которое упало. Ну и где яйцо? Сейчас мы возьмем. Да будем наше яичко. Наше. Еще он будет совет, как добыть яичко у и... эндер дракона. Вот оно. Теперь оно у вас вечное. Оно не вылупится. Вылупится оно так сможет, только с модом. И вот наш красавец назовем, нет. Спарки назовем. Тот был Джеком. Взлетался ты тут. Хочу сколько добить. На. И вот второй. Хочу в это встать. Со Это как Вы только послушайте, как лопушки Салютик. И все попадало в портал. Еще второе яичко у нас. У нас есть два телепорта. Ну вот и все. Пока. С вами С... был Дэн Дэлэс, и... С вами был Дэн и Дэн Дэвис. Всем пока.